Здравствуйте! Показываю, как можно сделать для себя дома биокамин, не сильно потратив на это какие-то деньги. В данном случае у меня вот такая вот бабушкина макотра. Может это быть без узоров, либо это может быть вазон, может это быть даже вот такой вот казанчик, если вдруг у вас ничего подобного нету, но это не может быть не так будет эстетично выглядеть. Короче, это я делала для себя и не в этом году, а, наверное, лет 5 назад еще, когда все у нас было в порядке, и я делала это просто для удовольствия. Вот он у меня стоял. Сегодня я его немножко облагородила, потому что вместо вот этой вот баночки у меня была обыкновенная старая крышка. Не крышка, а от консервы, короче, банка. Ну, я ее уже сегодня выбросила и просто занимаюсь тем, что привожу в порядок этот свой биокамин. Значит, на дне у меня перевернутая вот баночка, тоже консервная. И вокруг обложенная она там песком. Для чего это? Для того, чтобы когда стоит на столе, на скатерти или еще где-то там, чтобы, короче говоря, не нагревался стол и не попортилась поверхность стола. Вот так вот я обложила камнями. Вот еще камни. Я уже на вот эту крышечку вот так вот ставлю вот такую емкость. В эту емкость я буду заливать жидкость для биокаминов. Положила вату тоже специально. Это такая вата, она продается тоже для вот таких вот биокаминов. Она какая-то искусственная. Вот. Ну, короче, это еще все нужно так вот обложить камнями. Ну, для красоты. Сейчас вложу, покажу еще дальше. Ну вот, я положила уже камушки, поставила эту емкость, уже налила туда вот эту жидкость для камина. Сюда можно ставить вот такую решетку. Если что-то греть, либо вот такую вот решетку. И сейчас я это все покажу. Все горит. В плане, ну вот это моя старая была баночка, уже ей столько лет. В плане тепла, конечно, только руки погреть. Особо она большую площадь не нагреет. В маленькой комнате, наверное, будет эффект. Но опять же, говорят вроде бы, что не сильно полезно, все-таки сжигается кислород. Я не могу сказать. Но биокамины довольно-таки популярная тема и уже много лет. В плане романтики очень. Ну, как бы я это ради этого когда-то и себе и делала. Но им можно сейчас пользоваться. Вот это очень актуально. Если вот так вот поставить, то сюда можно поставить кофе. Так, я поставила кофе. Вон там все горит у меня. Нагревается очень быстро. Ну, как бы, во всяком случае, турочка небольшая и нагревается очень быстро. Я вот уже сегодня варила. Вот, и оно очень быстро нагрелось и даже убежало у меня. Я извиняюсь, мне как бы съемка не профессиональная. Я не профессионал. Я просто показываю, как можно
сделать, если кто-то захочет для себя. Нагреть можно и кашу, и суп, пожарить яйца. Не могу сказать, можно ли сварить кашу, наверное, разве что там в 2 этапа. Ну, как бы горит, ну, с полчаса точно, может дольше огонь. В зависимости от того, сколько вы нальете туда, в эту емкость этой жидкости. Нальете больше, будет гореть дольше. Все индивидуально, можно попробовать, проверить. Но вот такая вот система. Закипит сейчас очень тоже это все быстро. Даже, наверное, 5 минут не пройдет. В общем, кому надо, пользуйтесь. Ну вот оно уже закипает. Прошло, наверное, минуты 3. И тут уже надо следить. Люди специальные приспособления для этого покупают. Кто-то еще и изготавливает такие керамические горшочки или печечки. Это можно, в принципе, и из подручных средств придумать. Все. Сейчас будет... Оп. Все. Огонь мой горит. Пользуйтесь. Очень удобно. Не надо покупать всякие там газовые баллоны стрёмные.